Здравствуйте, дорогие друзья, и с вами опять я. И сегодня у нас будет даже не... сегодня у нас будет обычно, потому что я не снимать ему ни Clash of Clans, ни Clash of Real, ни Mortal Kombat. А сегодня я буду снимать э, видео э, обзор модов для Майнкрафта по Катадиши 0.14.0. Э, сегодня у нас мод называется Factory. Ну, то есть, как на компьютерной версии у нас всегда Industrial, а в обычной версии мобильнее, и то у нас э, называется э, Factory Mod. ну и цей мод добавляет конечно то чего вот все первое начинаем все от э, от снежка от снежка это все добавление нам мод всякие ну вот самое прикольное что тут мне нравится это квантовая броня Я сейчас покажу ей действия ну и и на нашли на на броня ну, это уже не так интересно. А вот именно такая укрепленные камни я конечно не понимаю наши вин ну и сейчас покажу тут пару например механизмов а я еще то не все что вот тут а вот добавляя нам богато чего это что я не знаю спавн так с... а с, типа джелки нам заспавнить Прикольно, сейчас надо чуть-чуть шесть -чуть... Дальность прожисовки, наверное. И уровень сложности у меня нормальный. Вот бежало как-то их как наспавнить. Я не понимаю, в чем смысл. Ну ладно. На Ч... <laughs> Мне кост так летает. Меня аж страшно. Хорошо. Не оставится без комментариев. Так, что тут все? У нас есть тут все, что у нас машинные Короче, такая пустая рамка, надо оставлять туда все я. я не знаю, что это такое. Лед. Мы поведумали, что... Мы можем высоко подпрыгивать. Дальше. Мы можем нажать сюда, и мы тоже быстро побежим. Ну и все, это способно. И при том, дуже хорошая броня у Ну и что мы сейчас сделаем? давайте, что ценность у нас? Не знаю, ну давайте возьмем, например, самый легкий механизм. электропечь возьмем. И, например, дробитель возьмем возьмем солнечную панель трубы у нас есть и возьмем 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 ну это все я думаю это в наши трубы да отлично так значит что мы делаем становим а стоять все забудется для всего нам еще понадобится ключик вот такой. ну чтобы узнавать что можно энергию ставить или не можно гаечный ключик. Ну и пока что тут ну, ноль энергии. Ну расставляем их. так, вот так, вот так. Вот так, наверное, я думаю. И, и, ой, и. и, и... Ж главное? Вот, так. Вот, так, вот так, вот так, вот так. Вот так, ой, шось. не знаю, какая свинья произошла. Вот так, вот так, вот так, вот так. Ну, сейчас это, наверное, еще одна линия и фатать. Я просто хочу, чтобы энергии было побольше. Так, отлично. Так. Эм, подождите. Хуйня, мы только что нашел баг. Стоп. Остановим. Сейчас, сейчас, сейчас. Сейчас у меня на я не знаю. Но это мне показалось. вот на видео вы побачите. Я еще раз продавлюсь, чем мне не показалось, шо... ну, я думаю, вряд ли мне это показалось. Потом на видео продавлюсь. Вот, по Не, вряд ли него мне все, увидите. Что Скажите, пожалуйста. Оно. Не знаю ну конечно есть баги, но вот ну, просто лагаю себе ни из того ни с чего. Ребят, заклеивать все. Так, ем, что нам дальше? Вот так, Вот. Ну видите, ну тут вот просто, ну. вот что это? Я не знаю, баги Майнкрафта, баги мода. Бо баги больше всего, что баги моды Ну не знаю, надо писать разрядом разработчика. Ну, ну, смотрите сейчас. Вот, бачите, все лагает. Без этого у меня ничего не лагает. В Майнкрафт у меня идет плавно на 60 FPS. Нормально все. Нот. Ломаем блок все Нот, вич. Не знаю. Что это за фигня? Ну, ладно. Вроде ж пока ничего, не мешает делаем делали такую площадочку с проводком. Вот видите, и ка же провалился в блок. Я вот это не понимаю. Вот, смотрите, ну вот что. Видите, со блок, все нормально. вот видите, вот первый баги мода. О, все. Вот скажите, что это такое? Это уже не просто какая-то дырочка. Ломаем блок. Все нормально. Меня аж страшно стало, как бы Так, вот так. И становим сюда электропечь. Сейчас у нас быстренько запомнилось. М... М... А, пока я заходил, у меня уже солнце. <клёх> ну, есть вылеты, так же само. За что я и кажу? Есть... Нормальный сами. Ну, бывает велит, я не знаю. Бывает вели, а бывает и все нормально. Вот сейчас нажимаю играть и ничего не получается. Надо подождать. Ну вот. О, все. шо что-то -шо я не туда зашел, когда мне не надо. выключится наркомания. Бо что я чувствую, что что-то не дуже. Тут все происходит. Я подумал, что я лучше выключу. Мы зайдем в этот мир, где мы делали. Ладно, ладно. Опять долгая загрузка. что делать мирный ладно сейчас я ну не издевается Тик хочу снимать ролики видео и ничего не показывает до все, игра всегда было нормально я не понимаю это было нормально. Нажимаем врачи заходом вверх. Так. Ну вот, проходит загрузка, реша. Нифига не получается. сообщение. не знаю, сейчас ничего не получается. Ладно, давай это сделаем вот так. Сейчас мы зайдем. Сейчас, если нажмать играть. Я просто не понимаю, что... Сделаем, сделаем. Вот так. А нас тут можно три квадратные кидушки. Напишем 57 и закроем кидушки. Нажимаем создать мир. Все разом проверим, что работаем. Да, работаем. вот эм, кода тут кусочки. хорошо, я оставлю тебя опять без комментариев. А, це сгенерировано рода за мода. Це не цей. Типа не пинал не кусочки, а це сгенерированная рода. Так, что у нас тут еще есть? Это ну, булыжник, булыжник, я понял. Ну ладно, там руда у меня была, я не вижу руда. Руда, руда. Так, что я хотел показать? так и возьмем например электропечь ну опять же и возьмем так и сделаем сделаем вот например вот такие провод и сейчас ФПС не дуже сильно, тільки что Не дуже просидаю. Опа! Вот тільки что было 54 ФПС, и сразу на 13 ФПС. Ну ладно. Вот сейчас у меня сейчас 13 ФПС. что тут сломаю блок. Сломаю блок 53 ФПС. Ну, сами видите. поступая. Сигнал. Да, сигнал поступает. Значит, хорошо. Давайте сейчас попробуем пережарить. Например, например, медную руду. Я так сюда мы нажимаем. Она у нас переплавляется. Медный слиток. Так же самое. И та же самая мы можем сюда вснуть ускорители. Сейчас, сразу вот у нас ускоритель, так синький Ускоритель в одну мы можем только 4 ускорителя вснуть Раз, два, три, четыре. И все. Видите? Только для ускорителей. Желательно уже ставить побольше э, цех солнечных панелей. Чтобы было много энергии. Вот сейчас, как я там видел, снимал обзоры тоже там. Ну, какие-то ну, то зарубежные и этот. То есть там такие поля сделали из солнечных панелей, что просто реально там Ну опять, мы ну, видели либо. Ну пятнадцать быстро, конечно, проявляется прикольно. честно, я не знаю, как это с пуликами тут этот... работает. Я думаю, вы разберетесь, я хоть работает. Так само это направляющая, это Я в этом не разбираюсь. Я знаю, что я делать. Уничтожить животных. Что это такое? Я не знаю, что оно. Только, пожалуйста, не кажите ничего в комментариях, что я ну я просто ничего не знаю. Давайте возьмем удачку. буду. Ну, типа, кликай, Это нормально, если я просто через провалился через мир? Ну ладно. Я тоже ставлю цемент из комментариев. Просто провалился через мир. В Майнкрафте было эм, эмо... Ну хорошо. Вот так вот. Значит, я понял так, вот так, тут буду вот так, вот так, так, а тут буду вот так. А давайте тут вообще не будет, понятно? Понятно? По-моему, до него вообще труба или с какой-то отдельной стороны, или, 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 или. Или, или. Ну ладно. заканчивать уже. И сейчас я э, то, что хочу, и то, что боюсь. А, да, это... Ну, советую закачивать мод, но ну, не знаю. Или это просто у меня такие баги, Ну я думаю, ну, не знаю. Напишите в комментариях, кто их закачает, то что там будет выпуску наберем 5 лайков хотя бы это и пожалуйста оставьте свои комментарии подождать надо нажать и нажмем отключить и нажмем тоже самый текстур пак удалить и вы сейчас не представляете что я хочу сделать да боюсь что у меня может быть планшетом Но я хочу сделать сюда. Можно так сделать. И новый мир. Дополнительно плоский. И плюс генерации. Генерации. Водом. Да, я знаю, что вы хотите, чтобы я сейчас увидел. Я хочу, чтобы я увидел 47. А я выйду 47. Да, я именно это и хотел. вас 47 Если не ошибаюсь, это ID. Не 47, по-моему, 46. Или, или, или я не помню. Или я забыл о ID, или ID всего 46. Динамита. Ой, а по-моему, уже т... это TNT. Да, я не ошибся. Это реально TNT. Так, можно один TNT и зажигалочка. Я подожду, ты вин. и вот так. И сделать вот так. И, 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 понесло. Я сейчас боюсь, что может быть с моим планшетом. Ой, блин, я не так сделаю. Нужно, нужно сделать вот так, вот так, вот так, вот так. Вот так понаставлять. Ай-яй-яй, именно. Все лагает, все взрывается. Пока что это не видно. Это пока что не видно. Ай-яй-яй. Все взрывается. Ай-яй-яй, именно все лагает. Я не знаю, что я пишу буду после этого видео с моим Майнкрафтом, но ради подписчиков я сделаю это. Ай-яй-яй-яй-яй. Надо, чтобы весь мир взорвался. Ай-яй-яй-яй. Ай, салага, салага, салага. И у меня, походу, крашнулся Майнкрафт. А, я упал в дырку. Я понял, я понял, я упал всего лишь в дырку. Или у меня крашнется Майнкрафт. Я не знаю, я не знаю, что мне делать. А, я не, я не знаю, что мне делать. У меня крашнется Майнкрафт, походу. Я не знаю. Давайте я сейчас добавлю звук, чтобы все сами Ой-ой-ой. Так. Что сейчас будет? Что сейчас будет? Лучше улететь. Лучше улететь. Ой, ой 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 блин. ой Подожди. тихо, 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 тихо. Тихо. Давай, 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 давай. Заставляем. И все взрываем. Взрываем, взрываем, взрываем. Мы тут взрываем, отлетаем, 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 отлетаем. Отлетаем, отлетаем, отлетаем. Эм. Эм. Все, да. У меня красный все Майнкрафт. Приятно познакомиться с красным Майнкрафта. Эм... Ну хорошо. Я надеюсь, вы поставите лайк за такая. Все, я сейчас произойду Да? Конечно, конечно. Как бы все. Ладно, с вами был я, Владик. И І... да я надеюсь, ви поставите лайк за таке эпичное видео, что я чуть не спалив свой планшет. Ну Но... всем удачи, всем пока!